Всем привет, с вами как всегда Винди 45 или просто Вин. И сегодня это последняя часть про костер. И Ева Топчик, подписывайтесь на меня. Бля. Давай, Кит. Блин, он затух. Пакета. Он затух. Не-не-не, горит. Мое имя настоящее Таня. А так мою ЛП подписала. Дать бумагу! В ТикТоке. Вы тупые! Бумагу давай. Бумагу. Быстрее, пока она горит. Таня бездумная. Ай, ну ладно, все, блин, это... Все всегда беру на себя. Да, пусть Сава будет. Винтик, болтик. Уф. Гори. Горит большой огонь. Я пошел ветки брать. Вы охраняйте. Потом кинем. И там есть штука. Потом кинем. Я сразу скину. Нет, не сейчас, не кидай. Она затухла. Гори. Если что, вот это мы кинем после. Вы не так делаете. Смотрите, как надо. Да, они весь огонь закрыли, ну ладно. Да, получилось. Да. О, факел. Надо кидать. Чтобы горело все. А это будем кидать? Степ, будем это кидать? Потом. Потом пойдет. Посмотрите на камень, какое количество, как шашлык стал. О, вот ты кидай пока что, когда будет огонь. Давай. Гори. Ну. Да. Давайте только помогайте, дуйте. Вот так. Ставьте лайки, мои любимые зайки. Огонь! Давай, клади. Огонь горит. Давай, дай я. Нет, это моя палка, это я буду кидать. Кидай же! Надо без остановки кидать, потому что тут ветер, и он быстро горит. Бумага. А почему так быстро горит? Потому что это бумага. А потом тухнет. Не знаю. Винтик, болтик. Ну что, кидать? Кидай. На, просто буду... Привет! На. Давай, на. А? На, кидай, быстрее. Да не все, а вот. И пружина тоже горит, ничего. О, пошел. Давай, гори. Он стало или тепло? Горит. Костер будет. Гори. Ну. Горит все. Горит. Ветки. Все, давай. Теперь надо. Берите что-то, Дерево! Вау! Как он волнисто плавает? Стой, клади! Как камень весь. Крапиву еще. Выделяем крапиву. О, стой, дай. Это моя палочка будет. Кидаем. Это все еще горит. Давай кинем куда. Давай. И так делать. Смотри, как надо. Я вас покидаю. Как я так и делаю? Давай, гори. Сначала гринч. Тут причем в идеале костер.
Блин. Потух. Навсегда. Нет, Ладно, пацаны. есть шанс. Да? Да, давайте. Мы сейчас. Я принесу еще. Давайте. Пока что у нас пауза.